На завтрак у меня пирожки с картошкой, чай, мед, варенье. Чай каркаде красный у меня с лимоном. И вот лекарство. Так и не выздоровела я до сих пор. Ну что делать? Пью лекарство. А на улице снег. Вот смотрите, какой он. Видите? Как он прямо. Вот люди еле-еле идут, потому что ветер очень сильный. Здесь у меня школа-интернат, номер 19. И вот все идут в школу. Утро. А так все нормально у Хулихан.